Ну, честно сказать, большая разница с тем, что было раньше, поэтому, в принципе, для меня все отлично. To be frank with you, there's a huge difference between what was before, but generally I would say for me it's all good. Ну, наверное, для каждого спортсмена этот год был в какой-то степени сложный, потому что не было никаких действий. Хотелось бы, конечно, боев, развиваться, особенно учитывая, что у меня долгое время не было в спорте. Я родила ребенка, провела один бой и ушла, можно сказать, вот в этот карантин. Поэтому, конечно, рада, что есть возможность выступать дальше, набирать форму, как бы дальше идти по этому пути, потому что очень-очень этого не хватало. Well, to be frank with you, I believe for all the fighters were the tough year. There was a lack of fights, but for me it was special because I also gave birth, and then after that, for me, quarantine becomes like a waiting period until I recover. And right now, I feel happy that I have fights ongoing. Ну, тут у меня уже был совершенно другой подход, начиная от психологической какой-то подготовки, заканчивая тем, что я поменяла полностью свою систему, так скажем, защиты. Плюс, ну, доработала то, что мне казалось немножко где-то я не дотягиваю, больше резкости. Я поменяла весовую категорию, поэтому мне нужно было наращивать большую мощь. Вот, поэтому немножко все поменялось. Well, to be frank with you, I started to build up my first of all the mentally. I needed to to get through this period, and then also after that, I would say because I changed my weight division, I have to. I started to sharpen my speed as well as the strength, because I know it's going to be a tougher opponents than it was before. Ну, в принципе, это где-то уже мне знакомая американская школа, где очень, так скажем, бойцы весьма очень техничные, при этом всегда ставят акцент на попадание, на четкое попадание. Вот, поэтому тут, конечно, нужно выстраивать очень грамотно системы защиты и в то же время уметь все это предвидеть и, конечно, атаковать в нужный момент. Поэтому, в принципе, для меня это знакомо, но главное, чтобы, как говорится, вот здесь все в порядке было, чтобы голова была холодная, а все остальное будет отлично тогда. Uh, you know, the fight that I'm upcoming fight, it's kind of a same school that I had in my previous fight. It's kind of very similar to me. I know that what exactly their strengths are, especially on their clear hits. And right now, what I have to do is just to make sure that I prepare accordingly. That I've actually done during my preparation, and also in mentally I have to be cold and enter the cage and do what I have to do. Безусловно, я знакомилась с некоторыми моментами соперницы, но и было также замечено, что там не все так однородно, не все одинаково, поэтому нужно будет готовым ко всем. Благо, что наша белорусская школа всегда развивается в разных направлениях. То есть у нас нет такого, что была какая-то одна сильная сторона, какая-то слабая. Поэтому в этом плане у нас где-то проще, чтобы ориентироваться потом в том, что происходит в бою непосредственно. So of course, I studied the Jackie and her style. She's not like a one type of like a fighter. She has a diverse kind of strengths, and happily in my country in Belarus, our school is very similar. That we don't, especially in my school, like we don't specify in one kind of strength, and we sharpen it, but we diversify. And with this kind of approach, I'm happy that it's gonna be matching with my opponent, and I can do my best during the fight. Знаете, когда смотришь такие бои, лишний раз убеждаешься, что в чемпионшипе вообще все непредсказуемо. Вот, как по мне, Вертекс была как-то даже морально где-то подавлена в какой-то степени, она не смогла, когда хапнула вот этот боковой, не смогла прийти в себя, и, в принципе, все остальное время она просто, ну, так скажем, оборонялась, и все, в принципе. Вот. Что касается Джеки, то, конечно, на данный момент она один из самых сильных оппонентов, вот, поэтому для меня очень важен этот бой. Well,
the more I watch these fights, the more I understand that once again, I understand that one championship fights, especially in this the woman division, it's very unpredictable. Look by judging with Fairtex, you know, she when she was heated, that she started to more be defensive and work as a second person. And but what about Jackie? I realized that she's really strong, and I started to, as I mentioned, I started to build my strengths. And let's see during the fight what happens. Ну, как по мне, самое главное, в принципе, все, что было мной наработано уже за столько лет, то, что я считаю, что у меня нету каких-то прям, дай бог, чтобы это было так, каких-то слабых сторон. Главное, чтобы реально я подошла к этому бою грамотно, с моральной стороны подготовленной, потому что, конечно, у нас девочек бывает, что-то выбивает из колеи, и это, конечно, не играет на руку. Все остальное, в принципе, у меня есть для того, чтобы одержать победу в этом бою. Well, I wouldn't highlight any like one specific advantage that I have over Jackie. I would say that, you know, as I mentioned, that we built all the strengths in during my preparation. So uh, I believe that in this fight I will show all my capabilities and hopefully I can win. Я думаю, она будет, в принципе, так же работать, как с Firetex, потому что, опять же, она будет учитывать то, что я выше ростом, какие-то мои технические моменты, возможно. Она где-то посоветовалась с предыдущей моей соперницей, поэтому, ну, может быть, все что угодно. Ну, главное, чтобы у меня все получалось. Well, I think she will work exactly the same as with the opponent Fairtex, and I'm pretty sure that she had some like a small chat with my previous opponent from US, and I'm pretty sure that they kind of realized you know my loopholes, but I don't really think about it. The most important is for me to focus on and to show my best. Откровенно говоря, в какой-то момент, особенно это было видно на предыдущем моем бою на One Championship, я немножко потерялась после, конечно, такого перерыва, после рождения ребенка. Я сама не понимала, что хочу вообще, что со мной происходит, что внутри. Вот, и поэтому я благодарна в какой-то степени такому опыту и, может, даже тому же карантину, что благодаря этому времени я четко расставила свои какие-то прерогативы, и я поняла, что я реально хочу в этой жизни. Ну, единственное, я считаю, что если не, ну, этот пояс должен быть моим One Championship, я очень бы хотела, конечно, чтобы было именно так. Well, to be frank with you, when after my first fight, I gave the birth, and I was so unclear, like what I want to do and shall I continue or not. But then, with this kind of pause that I had, and especially with the quarantine as well, it gave me that sense that yes, this is mine, and I really want to fight. And in future, I want to get that belt from One Championship. Я всегда говорю, что есть действительно непредсказуемые вещи, как вот, например, у меня было опять же в прошлый раз, да, когда у тебя достаточно, вроде все идет по плану, и ты пропускаешь сонную артерию, ничего с этим сделать не можешь. Где-то бывает, внедряются действительно божьи планы, меняет это все. Но в целом надеюсь, что все будет получаться, и что зрителям понравится, это будет зрелищно, особенно с моей стороны, поэтому мое дело все сделать как надо. So, based on my previous experience, that I understood that, you know, the fight can be unpredictable, and usually I don't really build up a good plan or strategy, because during in the cage everything can change. But I'm pretty sure that and I hope that my fans will like it, and then this fight will be very spectacular. Иногда я могу смотреть некоторые бои, потому что мне нравятся бойцы, такие как Шевченко и так далее. Есть интересные, так скажем, личности, за которыми интересно наблюдать. Но в целом, конечно, нет такого, что прям фантик, вот каждый день включаю, прихожу домой, ММА. Ну, нет такого. Только определенные бои определенных бойцов. А хотели бы вы присоединиться, подраться? Или...
Нет. На самом деле я просто объективно оцениваю ситуацию. Я понимаю, что чтобы перейти в ММА, это надо все-таки изучать борьбу. Плюс у меня довольно-таки высокий рост, худое телосложение, и для меня это будет немножко тяжеловато даваться, все это партер и так далее. Для этого нужно огромное количество времени, которого у меня, наверное, даже и, ну, нет уже как бы не 16, и все-таки для меня важнее где-то, кроме того, как проводить каждый день на тренировке, это безусловно, но еще как бы со своей семьей, своим ребенком. Есть много важных моментов в жизни, кроме этого. Yeah, of course, I love MMA. I watched it a lot. One of the personalities I follow is Shevchenko, but and also the other personalities I really love to watch. But I'm not like a fanatic about MMA. But at the same time, I would not. I don't think about joining it because I'm also already in my age. But I have weaknesses in MMA, which is my wrestling and grappling. So I don't think I'm in the age to to catch up those skills, and because I have other responsibilities, I'm a mother, so I don't think so.